Друзья, всем привет! В этом видео вам покажу, как сделать грузовую тачку, на которых возят стиральные машинки, какие-нибудь коробки. Ну, в данном варианте, на тачке, которую я буду делать, заказчик будет перевозить памятники. Ну, как вы поняли, у меня направление такое. Ножки готовлю, лавочек чуть заготовил. Но не суть. В общем, показываю размеры, делаю уже не первый раз такую вещь. Если вам нужно будет тачка подобного рода, или просто интересно посмотреть, как она изготавливается, значит, это видео для вас. Кто еще не подписался, обязательно подписывайтесь на канал. Итак, начнем с колес. Колеса у нас гусматика, то есть качать не нужно, они не прокалятся. Вот такой размер, 4.20-6. Внутренний диаметр подшипника 20 мм. Тачка у нас будет очень надежная и мощная. Используется будет уголок 50 на 50 на 5. Длина 40 сантиметров. Два обрезка трубы диаметром 32 мм. Троечка. Длина 1,10 м. Также я покажу, как сделать загнутую ручку. Оська у нас будет, как вы поняли, по диаметру подшипника 20 мм, стали ST20. Полоса 20, толщиной 4 мм. Одну трубу я подготовил за кадром. Вот такой изгиб получается. Сейчас покажу, как сделать. Помните, да? 1,10 м длина у нас. От края отмеряете 15 сантиметров. Вот я вам начертил. Я вот так вот выставлял. Надрезал. Чуть-чуть продвинул. Надрезал. Ну, короче, станком попропиливал. И кромочки чуть-чуть развернул, такой, как губки, чтобы получилось. И чтобы нам не провтыкать, чтобы были одинаковые ручки, одну варите, на второй чуть больше зазор делаете. Сгибается оно просто. Кстати, пропиливать надо по шву, чтобы не лопнуло. Все, согнули. Одну на одну положили вот так. Посмотрели. Так, ровненько. Там ровненько. Все, можно обваривать. Потихоньку начинаю собирать конструкцию в кучу. Трубы я уже начал приваривать к уголку. Там расстояние у нас 40 сантиметров, как помните. Здесь аналогично. Уголки я выставлял для того, чтобы труба не прокручивалась. И ручки я вывернул наружу. Так намного удобнее эксплуатировать тачку. Следующий шаг — это подготовить оську. Ее длина 65 сантиметров. Ну, делается все просто. Кругляк, кстати, как вы помните, 20 миллиметров. Очень плотно он входит в 204 подшипник, поэтому я подточил края болгаркой. После этого стало одеваться намного проще. Сейчас, секундочку. Вот так это получается. Никуда оно не денется. Дальше берется обычный шплинт. Вставляется. Разгибается. Ну, кто хочет, может сюда шайбу добавить. Сверлю обычным шуруповертом. После того, как мы подготовили оську, очень удобно оно у меня выставляется на моем сварочном столе. Кстати, кому интересно, есть видео на канале, как его сделать. И размеры. Колеса становятся в паз между перемычками. Расстояние вот здесь я сделал 16 сантиметров. Очень важно, чтобы при сборке уже окончательной вы не провтыкали вот это расстояние от трубы, от самой конструкции до колеса.
у меня здесь получается, ну я прикладывал планку, получается, и вы так же само делаете. Вот у меня расстояние от трубы до колеса 4,5 сантиметра. Смотрите, не протыкайте этот момент, поскольку будет колесо тогда тереться или вообще не будет крутиться, если вы сделаете заподлицо с вот этой трубой. Вот этот зазор обязательно делайте 3-4, лучше 5 сантиметров. После того, как мы приварили вот этот упор, обварил его в круг, вот эти края, видите, зазор получился, я подомну молоточком, ну и так же само в круг обварю. Далее нам потребуется еще два обрезка трубы 40 на 20 длиною 40 сантиметров, для того, чтобы поставить вот этот упор. Кстати, там зазор получается, снизу я его подпилю. И чтобы здесь не было вот такой истории, на рельсе молоточком вот так я расплескал трубу. Смотрите, как получается в итоге. Снизу выставили. И здесь вот так вот оно клац. И плотненько легло. Не нужно заморачиваться, ничего выпиливать. Видно, да? Все плотно. Здесь оно варится сплошным швом. Ну, здесь снизу чуть подпиляю, чтобы было все плотно. Далее обвариваю. Добавляю вот эти вот перемычки. Если вам эта тачка понадобится, например, чтобы возить стиральные машины или холодильники, вот эта платформа должна быть хотя бы сантиметров 20. В моем же случае здесь будут плиты гранитные. Делал вырез, для чего, спросите вы. Внизу гранитного памятника сверлится отверстие, в которое вгоняется арматура, ну, зачастую 12 или 14 с раствором. И стела памятника ставится в тумбу, в гранитную, в кубик, там тоже оно сверлится. Ну, короче, штырь вгоняется. И отверстие я вырезаю для того, чтобы тачка, когда лежит, вот таким образом, к примеру, на полу, здесь лежит памятник. Ну, оно выше, понятно, что будет вот так, допустим. И отверстие в стеле по центру, и чтобы прямо на тачке было удобно вмазывать штырь туда. В итоге, друзья, у нас получилось вот такое изделие. Вот такая вот тачечка. Расстояние здесь по 3 сантиметра. Вот так расстояние до колеса 4 сантиметра. Сделаю здесь такие перемычечки. Если сюда что-то ставить, чтобы можно, ну, чтобы она упиралась в них. Металл я накрыл транспортерной лентой. То есть резина, не будет сколов. Сверлил лист меньшим диаметром. И обычным шурупом с буром просверливал. Вот так вот оно будет крепиться. Тачечка надежная, крепкая. Металл тоже крепкий. По весу, ну, по весу где-то килограмм, ну, 10 от силы. Подъехали, чтобы там не было, подставили. Ногой уперлись. Рычаг хороший, подняли и повезли. По времени пошло, ну, примерно часа 2,5 на ее изготовление. Дальше покраска, ну, я думаю, это уже никому не будет интересно. Кому было полезно это видео, подписывайтесь на канал, поддержите лайком, комментарием. Всем спасибо, удачи!